треть людей на земном шаре храпит во сне, а каждый 7-й взрослый – это более миллиарда человек на планете – страдает от остановок дыхания, которые сопровождаются храпом. За ночь может произойти около 600 остановок дыхания, а человек даже не догадывается о своем заболевании, потому что спит. Во время приступа апноэ дыхательные пути сужаются и блокируют поступление кислорода. Приступ провоцирует выброс адреналина, что в свою очередь вызывает сужение сосудов, повышает артериальное давление и частоту сердечных сокращений до тех пор, пока мозг не пробуждается и не дает сигнал сделать вдох. Каждый такой эпизод несет в себе опасность инфаркта миокарда, инсульта головного мозга и внезапной смерти во сне. Качество сна и жизни сильно страдает, и с утра больной чувствует себя уставшим. Израильский прибор WatchPad имеет всего 3 точки контакта с телом и невероятно прост в использовании. При этом обладает огромным диагностическим потенциалом и позволяет определить, осложнен ли храп остановками дыхания и насколько это опасно для организма. Умный прибор отмечает движение конечностей, уровень храпа, позицию тела, движение грудной клетки, ритм сердца, насыщение кислородом, а самое главное – сигнал тонуса периферических артериальных сосудов. ПАД. Вам не нужно никуда ехать. Просто закажите доставку прибора курьером. После проведения анализа возвращать устройство не нужно. Оно персональное, то есть одноразовое. Потребуется только смартфон, подключенный к интернету, и на следующий же день вы получите подробный расшифрованный отчет. Диагностика храпа и апноэ сна еще никогда не была настолько быстрой, точной и комфортной. Для заказа сделайте заявку на бесплатную онлайн-консультацию.